чудо китайский не хотел сказать телефон, пылесос. И Life V50 залазит на все, что может. Сами только что видели. У нас тут ремонт маленький. Вот он у нас убирается после ремонта. О, батареечка 2600, литий-ионовая. Очень хорошая. Работает примерно 2 часа на этой батарее. Там стоят на зарядку. Есть база, есть пульт. Ну а по всем вопросам пишите в личку либо на канал.